красок. Так, второй факт. У Гуся голубые глаза. Так, третий факт. Гусе 13 лет. Так, четвертый факт. Гуси сложенных характер. Пятый факт. Гуси, на которых лежит подушки. Она ее очень любит. Так, шестой факт. Гуся любит только Ангелину. Пока-пока. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и пишите в комментариях, понравился вам милый мир.